С самого утра у памятника Шевченко звучат стихи и песни Кобзаря. Отметить день рождения поэта сюда пришли сотни харьковчан. Первыми цветы к монументу традиционно возлагают городские и областные чиновники. Тараса Шевченко власть имущие называют настоящим борцом за свободу и патриотом. Говорят, у него есть чему поучиться современной молодежи. День рождения поэта вспоминают любимые строки из его произведений. Хорошо помню русалочку еще до сегодняшнего дня. Народила мене мати в высоких палатах, та й понесла серед ночи у Дніпрі купати. Ну и далее за текстом купаючи розмовляла зі мною малою. Пливи, пливи, доня, Дніпром за водою. Тобто, ця поезія, вона торкає душу. С особым трепетом букеты к подножию памятника возлагают первостоличные поэты. Говорят, по-настоящему творчество Тараса Шевченко украинцам еще предстоит понять. Свое восхищение его талантом выражают тоже в стихах. Він таки прийшов край землю нашу пробудити. Той Грушівський, що колись знайшов слово рівноцінне слово жити. Грушівський по-вуличному звали Шевченків. В день рождения поэта не обошлось и без подарков. Картину харьковского художника, на которой изображен Кобзарь и герои его произведений, областные чиновники передали в Шевченковский национальный заповедник. Екатерина Морозова, Анастасия Горелкина, медиагруппа «Объектив».